Всем привет, мы будем говорить о Томе. Всем привет, вы на канале Демид Бомбит. Мы будем открывать, он говорит, Капитана Америку. И он так медленно. Вот такие вот герои от Marvel, да, Дем? Сегодня мы нашли в магазине. Ну, конечно, Дема решил это приобрести. И там твоя. Там еще, ну тут все они нарисованы, да, и Черная вдова, и Халк, и Железный человек, и Тор. Все тут есть. Нет. Здесь показано. Вот. Халк вот здесь. Вот здесь, говорит Халк, вот он. Я не ту сторону показала. Так вот, вот здесь у нас показано, что этот Капитан Америка умеет делать. Во-первых, у него есть вот такой офигенный мотоцикл, какой-то, не знаю, байк такой, который едет, музыка играет, светится И тут это. и крутится. Что прикольно здесь, то, что он крутится. Сейчас покажем. Давай будем доставать. Ой. Ой-ой. Ну, открывай коробку. Вот она открывается. Открывай. И там у нас сам Капитан Америка. Он в положении сидя. Вот так вот сразу сделан он. И доставай его транспорт. Вау. Вот такой вот. Со своим щитом. Ой, а вот он выпал. Его офигенский мотоцикл такой. Класс. О, так это же оригинальный Капитан Америка, настоящий, который стоит у нас. Эй. О, да ты же тоже Капитан Америка. У тебя тоже есть щит. Давайте мы его сейчас включим, мы батарейки уже в него вставили. Да, Демка? Давай включим и покажем. Здесь кнопочку нажимаем. Вот так. Здесь светится. Да. Вот сюда он садится. И все держатся вот так за руль. Так, а теперь мы сейчас покажем, как он сюда садится. Сажаем. Вставляем его ручки вот там в дырочки такие. Закрепляем. Все, он держится. А теперь... Ой, ты что на меня падаешь? А теперь включим и покажем, как он может крутиться. Ездить-то понятно, как они ездят. Сейчас мы покажем, как он умеет крутиться. Не падай. Да, держи его, чтобы он не упал. Вот, смотрите. Вау, как он круто крутится. Поехал обратно. Да, Дема держит, чтобы он не упал со стола. Сейчас он еще раз будет крутиться. Привет, я к тебе. Вот сейчас он будет крутиться, да, Дем? Что-то он опять поехал. Воу. Биби-биби. Вот так вот он. Все у него светится. Бедненький, я бедненький, ходить я не могу. Да, Дем? Могу только сидеть. Можно я попробую прокатиться? А, ноги не умещаются. А, я кручусь, ребята! Смертельный номер! А, тоже упал. О. Опа. Ну все, всем пока. Всем пока. Да, я типа бегаю. Всем пока-пока. Всем пока-пока. Ставь лайк. И подписывайся на канал Демид Бомбит. Демид Бомбит. Всем пока-пока. Пока.